Ися моя. Мои розовые пяточки. Розовые пяточки. Мими. Че такое хулюсенькое? Ты голодная, Мими? Типа блохи вернулись? Пипец. Пузик свой вылизывает, это жирненький. Жирное пузико свое. Чуть голюсенькое. Подмигивает одним глазом мне. Ты все время спишь. И все время спишь и спишь. Скажи, как ты меня достала? Хватит меня трогать, хватит меня трогать. Ты меня не любишь? Почему ты отворачиваешься? Наелась? Мама говорит, ну хватит ее уже кормить. Уже прям заметно, она опять набирает вес. Да бедная моя девочка. Что же мы с ней так склонны к полноте? Кися, может, у тебя тоже щитовидка не в порядке? Моя ты холёсая. Моя бабушка. Все, все, не трогаю я тебя. Ухожу. Смотрите, набила пузико и лежит маленькая бочечка. Да не в том дело, мне не жалко, просто ей как-то... Ну, она не молодая, ей ходить тяжело. И это животик этот болтается между ногами у нее. Бедная кися моя.